Управління, якщо у вас 6 чоловік, більше половини є все, товариші, нам треба вибрати установлена норма представительства профкомом два чоловіка. Нам треба обрати два делегати. Чи вас це треба вчити? Я думаю, начальник управління. Чи... Проведено... Юрій Косей, ви хто вообще? Хто вам дав право вот эти вода? Ну, все, я вам поясню. Якщо вас це не влаштовує. Юрий Константинович, присядьте, пожалуйста. Если у вас не было, может быть, им проверите. Все документы Конференция, Вы спросили, у кого есть какие предложения. У меня есть предложение непосредственно по сегодняшнему сбору. Я достаточно внимательно, честно говоря, первый раз изучил устав этой организации, членом которой я являюсь. И согласно, как я вам зачитал, пункта 2.5.1 я имею право задать некоторые вопросы. Я считаю, что сегодняшние и сегодняшняя конференция нелегитимна. <coughs> на самом деле делегатами на конференцию имеют право избирать профгруппы. У нас этих профгрупп нет. В том случае, если отсутствуют профгруппы, то должны проводиться загальные сборы, какие є, відповідно до цього статуту, высшим кривным органом нашей первичной профсоюзной организации. У нас нет профгрупп, значит, должны быть сборы. Дальше. Я понимаю уважение к главе администрации, да, но я опять же здесь выступаю сейчас как член профсоюзной организации. Профсоюзный комитет ухвалы, вызначенный делегатами конференции вид керевництва, голову правкома, голову райдерш администрации, першую заступную главы Райдерш администрации, так и ревнека аппарату Райдерш администрации. Скажите, пожалуйста, на каком основании это было сделано? Если, опять же, возвращаемся к пункту 2.5, где написано: члены профспилки мают ривни права и То есть глава администрации, его первый зам, руководитель аппарата и руководитель правкома имеют какие-то большие права перед всеми остальными почему Лузя, например, или кто угодно здесь сидящий, не был делегирован правком? Это первый вопрос. Второй вопрос. На каком основании правком на самом деле кого-то куда-то делегирует? Спилки проводится первинную проспилковую организацию, об ее выбранным органам, то, кто может выйти по союзный комитет, на представе особистой заявы в месячный термин с дня ее подания. То есть это означает, что я, должен был написать заявление для того, чтобы стать членом профсоюзной, нашей первичной профсоюзной организации. Для новых сотрудников администрации, которые здесь присутствуют, которые являются делегатами, кто-нибудь из вас писал такое заявление? Выписал. А еще кто-то? Выписал. Я не писал заявление. Я не писал это заявление. У кого-то из вас есть профсоюзный билет? А здесь указано, что членский квиток единого взроска выдается проспелковым комитетом против месяца с дня принятия решения. То есть мы не имеем права иметь этот профсоюзный билет. Да? То есть как бы профсоюз обязан нам выдать этот профсоюзный билет на протяжении месяца. Мне, например, такой профсоюзный билет был, не был выдан. Теперь, опять же, возвращаясь к тому вопросу, который задал Лузи. Начальник управления определил, кого и каким образом он будет делегировать на эту конференцию. То есть у нас по факту здесь присутствует начальник и его зам, которых делегировали сюда. Почему-то начальник управления провел какие-то сборы. Там сидит Кожнов. Скажите, пожалуйста, вы проводили сборы в службе для того, чтобы определить? Нет, не проводили. И на самом деле у нас начальники отделов, структурных подразделений определили, кто сюда придет на эти сборы. А где же равность прав? Это неправильно. Я думаю, будет доречно все-таки нам. Все-таки мы проконсультуемся. Сегодня тогда мы не будем проводить звездно выборчую конференцию. Есть тогда прохание до членов профспилкового комитета проголосовать Проголосувати про перенесення проведення, я поки не готовий сказати, чи це буде конференція, чи це будуть загальні збори, тому що тут можна заперечити лише одним, що ми не можемо, по-перше, навіть якщо одну людину ми не можемо е не надати їй право прийняти участь у загальних зборах або в конференції, значить конференція, е значить загальні збори проводиться проводитися не може. Це по перше. По-друге, чи ми. Керувалися, коли приймали таке рішення. Ми не можемо закрити адміністрацію. Навіть два чоловіки, які залишаються на місцях, а структурні підрозділи повинні працювати, тому що процес управління безперервний. Тому я вже почув вас, Наташа, що ви раз ви забули, коли ми колективні договори обговорювали, як вони виконуються, то, то таке, раз ви в п'ять разів було, то ще не, не значить, що раз в п'ять років.